В этом видео мы узнаем лучшие холодильники Snow Frost. Indesit DF5200S. Начнем с лучшего бюджетного холодильника по вместительности в первой категории. DF5200S. Компания Indesit создала действительно качественное решение, и с учетом его стоимости около 26 тысяч рублей, данный агрегат точно заслуживает вашего внимания. В этой модели есть дисплей, функции суперзаморозки, суперохлаждения и качественные стеклянные полки. Объем отделений в холодильнике равен 253 и 75 литрам для холодильной и морозильной камер соответственно, а его энергопотребление составляет 378 кВт-час в год. Достоинства. Имеет суперзаморозку, отличная вместительность, отлично собран, красочный внешний вид, сохранение холода до 13 часов, работает довольно тихо. Недостатки. Высокое энергопотребление. Beko RCNK 321E21X. Вторую строчку занимает еще один хороший доступный холодильник No Frost, но на этот раз от турецкого бренда Beko. И если бы нам пришлось отдать место по дизайну, а не сочетанию цены и возможностей, то у данного аппарата были бы все шансы занять первое место. Его корпус окрашен в практичный темно-серый цвет. Именно такие оттенки сейчас приобретают все большую популярность среди потребителей. Достоинства. Великолепный дизайн, есть зона свежести, хорошая гарантия, качественные полки из закаленного стекла, оптимальный объем, быстрота заморозки. Недостатки. Высокий шум при работе. Atlant XM4424-30N. Долго думать над тем, какой лучший холодильник купить в бюджетной категории, нам не пришлось. Продукция Atlant является отличным выбором для пользователей, у которых нет внушительного бюджета, но есть желание подобрать надежную технику для дома. Достоинства. Обоснованный ценник, производительность морозилки, долго сохраняет холод без электричества, отличный дизайн, качество материалов и надежность, функция отпуск для долгого отсутствия, недостатки, заметный уровень шума.